Всем привет! Вы на канале Дневник Шпица. Сегодня поговорим про новорожденных щенков Шпица. А именно, что делать, если у вашей кормящей щенков мамочки недостаточно молока или оно совсем отсутствует. Бывает, конечно, такое, что кормящая мать не дает новорожденным щенкам подобраться к соску, проявляет агрессию и так далее. В этом видео подскажу вам, как можно выкормить новорожденных щенков и в то же время помочь кормящей собаке. Итак, сразу перейдем к главному. У нашего шпица Габи тоже была такая проблема, когда она родила щенков. Конечно, молока не хватало на всех новорожденных щенков. Мы обратились к нашему ветврачу за помощью, и она нам посоветовала пару способов, которые нам очень помогли. И сейчас я расскажу вам, как именно мы смогли помочь нашей маленькой собачке выкормить малышей. Итак, по порядку, что мы делали дальше. После того, как мы обнаружили, что у нашего шпица Агаби выделяется недостаточно молока, наш вест-врач посоветовал приобрести таблетки Апилак. Данные таблетки помогают увеличить количество грудного молока в период лактации. И данные таблетки действительно нам помогли в какой-то степени, но не изменили общую картину. Также ветврач посоветовал купить сухое молоко для новорожденных щенков что мы собственно и приобрели сразу. Оно содержит большое количество необходимых элементов, которые способствуют набору веса и росту щенков. Сразу скажу, не вздумайте давать новорожденному щенку молоко любых других животных, так как молоко собаки очень отличается по составу. И у ваших щенков могут возникнуть проблемы с усвоением пищи и проблемы с желудком. Приготовить сухое молоко для собак не составит труда, вам необходимо придерживаться инструкции, указанных на упаковке каждым производителем. В принципе, она всем более-менее понятна. Насыпаем в емкость определенную пропорцию сухого молока. Добавляем кипяченую воду, теплую, но не горячую. Хорошо размешиваем и смесь для ваших щенков готова. Мы давали данную смесь нашим щенкам с помощью специального шприца для кормления щенков. Стоит он недорого и очень удобный в использовании. А удобный он в том, что вы можете сами регулировать подачу молока щенку, которого кормите. Делается это легким нажатием на сам шприц и он начинает давить молоко в пасть вашему питомцу. Еще хочу акцентировать внимание на одном важном моменте. Щенки часто бывают голодные и будут жадно есть молоко, так как у них растущий организм. Кормить их нужно часто, но маленькими порциями. Обязательно после кормления шприцом подлаживайте щенка к соскам кормящей собаки. Если же щенок сытый, он не будет активно искать сосок. А если он не наелся, он найдет сосок, доберет необходимое количество молока, после чего они обычно спят крепким сном. Итак, друзья, я вкратце поделился с вами личным опытом и одним из вариантов, как можно выкормить новорожденных щенков шпица. Пишите в комментариях о том, как вы поступали в данных ситуациях. И, конечно, пускай ваши любимые питомцы будут здоровы и счастливы. Спасибо за просмотр данного видео и до скорых встреч.